Война — это ужас, она перемалывает всех. Там теряется ценность человеческой жизни. Суицид среди военных — это позор. Никто тебя жалеть не будет. Это такая слабость, если ты решил покончить с собой, возьми там, разбегись. Комикад ну, забудь. Вы знаете, они мой дух никак не сломали, эти кацапы, никак. Я после этих ранений стал еще крепче. Самое страшное — это обезвоживание. Это, это, хуже боли оторванной ноги, на самом деле. Хуже все, хуже температуры. Это когда ты очень умираешь, хочешь пить, а умираешь от того, что у тебя нет воды. Ты выживаешь, и ты так начинаешь радоваться просто солнцу. Такой солнце романтик. Не увидел дом, увидел море. Дети бегают. З відірваною ногою більше 11 діб він відбував штурми росіян. Також його вважали побратими загиблим, але він вижив. Наше сьогоднішнє інтерв'ю з розвідником бригади Карадах. Пане Денисе, вітаю! Слава Україні! Героям слава! Давайте нашу розмову почнемо ось з такого питання. Знаю, що ви одесит, ви з російськомовної сім'ї. І в одному з інтерв'ю ви сказали про те, що так сталося, що ваша мати певний період була навіть в так званій секті Путіна. Поясніть, як, знаючи все це, ви стали добровольцем і пішли захищати Україну? Ну, по-перше, я завжди знав для мене, хто такий Путін, це було не секрет. Это мама моя вірила. У нас в принципі ми з братом, ну, ми взагалі в Бога слабо вірили, що плохо относились к религии, тому що я видел, як релігія через релігію. Можно зомбировать очень сильно людей. А то, что какой Путин, это я в принципе... Это был наш с мамой постоянный конфликт. Я прошу у нее прощения, покойная она уже. Я с ней постоянно очень сильно из-за этого ругался. Вот она ставила фотографию Путина у нас, да, так на тумбочке в комнате. А когда подходишь к двери и смотришь в зрачок, она увеличила эту фотографию. И вот в зрачок, на весь это вот такое казалось, что у меня вот... Оно... Я вот как-то сам подошел, посмотрел в зрачок, увидел вот такой огромный портрет путинского срочно. Удалять его. И вот это начались конфликты, были практически до самой... Мама умерла от рака до самой смерти, конечно. Прошу у нее прощения. Мы пошли с братом в первые дни, как только война началась. Буквально на второй или третий день мы были уже под военкоматом. Мы пришли, нам понравилось, что там очень много было добровольцев. Там прям очередь была. Просто записали наши телефоны, контакты. Сказали, хлопцы, молодцы, мы вам перезвоним. Никто нам не перезвонил, и мне повестка не приходила домой, ничего. Брат все-таки без повестки получилось как-то через знакомых его в тероборону пошел служить в нашу. Я ждал повестку, повестка не пришла. Мне посоветовали, у меня родня служит в Носгвардии. Говорит, иди прямо в часть, постучи в ворота, тебе откроют и ты скажешь, я хочу служить, и они тебе не откажут. Я пришел, постучал в часть, там срочник, как сейчас помню, молодой срочник открывает, там этот парапет крутится, что вы хотели. Хочу служить в армии, родину защищать. Он говорит, идите в военкомат. Чего вы сюда пришли? Я говорю, зови командира, у мне военкомат, я говорю, повестки не присылать, я уже там был, они, короче, меня не взяли. Вышел майор какой-то, по-моему, майор, да, спустился, пообщался, говорит, говорит, мы вам, конечно, не откажем, сейчас война, вы хотите служить, а как вы узнали, там, за нацгвардию, еще за нашу часть? Я говорю, ну, я здесь живу уже, не знаю, где часть национальной гвардии. Ну все, дал мне направление, поехал в Ильичевский военкомат, и на, на следующий день я уже был в армии. Вы знаете, на самом деле я мог остаться в Одессе и служить, получать здесь зарплату, я вот это вот больше всего не люблю военных, которые взяли в руки автомат, а воевать не будут. Знаете, как есть около футбола понятие, вот это есть около войны. И УБД уже поделали себе, никто на нуле не был, на реальной линии соприкосновения. На, на реальной линии соприкосновения единицы, которые возвращаются туда и могут сказать, я воевал. Ну, що вже вийшов. Все остальне около. Называется. Ваша цитата наведу виду ви сказали про те, що я був готовий на цій війні померти, але я не уявляв себе без них. Можете пояснити? Ну, може, это знаєте, як взялось, тому що у мене вже до цього друзі погибли. Для мене казалася вот така це. Якщо б хтось повернувся вот до мене без них, може, я би це оцінював. Я как-то даже не про... что там людей разрывают, но я даже такие фантазии не было. Разные варианты там фантазии рисуются, но что-то ноги не представлял. Что я вот так останусь без ног. Но я, у меня все отлично. Вы знаете, они мой дух никак не сломали, эти кацапы, никак. Я после этих ранений стал еще крепче. Я ценю сейчас каждый день, я никогда в жизни такого счастья не испытывал, как сейчас. Я помню, как мы смотрели на инвалидов. Я знаю, как люди на меня, вижу эти взгляды. И понимаю, как все ошибаются. Я что же так ошибался. Я думал, что это ужас, что это ужасная жизнь, что такое-то конец света. Нет, это просто новый этап. Новый этап. Ты выживаешь, и ты так начинаешь радоваться просто солнцу. Такой становишься романтик. Увидел дом, увидел море. Дети бегают. Я уже знал, что если я выживу, я буду... Я буду по-другому жить, я уже буду стараться все правильно делать. Чтобы все равно же смерть придет. Я хочу уже после моей смерти за меня сказали, что вот был классный мужик. Нам его не хватает. Все. Мне не надо миллионы за собой утаскивать, дома, яхты, ничего это не надо. Чтобы прожить жизнь, хорошо, человеком Не чтобы мой сын, живу я внуком хочу идти, чтобы они все были хорошие, чтобы все были казаки. Давайте поговоримо про вашу службу. Ви служили на запорізькому напрямку. Да. Якщо я не помиляюсь, да. якщо що виправляєте мене. Е, ви не просто служили, але ви по факту приймали участь у штурмах, де багато людей отримують поранення. але саме в самому і... Штурмі у мене був, виходить, я був на закріпі. Штурманули інші хлопці отошли і Ми повинні були цю, цю бліндаж видержати. Якщо казати про момент, коли ви отримали поранення, я знаю про те, що ви фактично самі на себе наклали турнікет. Хвала богам, у нас були хороші інструктори Марч. Вони нас этим Марчем Оказання допомоги, Хорошо, нас так коротше заставили. Вивчити я пам'ятаю, що я був по ньому відлічник по марчу. Я його много раз проходив, це спасло дійсно молодці. Это из всех учений, сколько нас учили, это единственное действительно, что пригодилось. Все остальное не пригодилось. Как далее развивалась ситуация? Что было наиважчим за те 11 дип? Ну, жажда, конечно. Жажда пить хотелось. Самое страшное это обезвоживание. Это, это хуже, более оторванные ноги на самом деле. Хуже всего, хуже температуры и все тому подобное. Это когда ты очень умираешь, хочешь пить, а умираешь от того, что у тебя нет воды в организме, это высыхаешь очень быстро. Повезло, что была зима. Было бы лето, по-любому у меня получилась бы инфекция, организм бы не справился, и мы бы очень быстро обезвожились, мы бы столько не протянули. Погода нам сыграла земля, вот наша родная земля на нас какие-то капельки пошли. У нас был этот родничок, это же вот никому не передать какие-то чувства, когда у вот тебя родничок в этом маленьком блин, даже это не можешь передвигаться, и у тебя капли капают. И ты можешь жить из-за этого. Ну, это, я считаю, что это высшие силы. Но это никак по-другому не объяснить. Вот если это пройти, вот там прочувствовать, как это происходит, я понимаю, что это высшие силы. Был такой момент, у нас мы каждый день сталкивались с критическим обезвоживанием. И был момент, мы проснулись уже с утра, ну как проснулись, мы не спали, так по очереди дежурили, потому помню, что я прихожу в себя, и уже сильно-сильно обезвожены, и жара, и очень жаркий день, утро, я понимаю, что ничего не капнет, как дотянуть до ночи. Дотягиваем до вечера, тя и весь день молимся, Боже, дай воды, дай воды, Господи, дай как попить, не знаю. И идет штурм, а рядом позиция соседняя, Рим. И вот приходят такие мысли, я слышал, что Рим немножко выгребает, что они гибнут сейчас прямо, пацаны, по ним такие прилеты, они от меня 100-150 метров, ну немножко больше 150. Так. Я думаю, вот как вот вселенная, вот как вообще Богу это рассматривать? Я сижу здесь, молюсь, дай мне воды, а пацаны вот так вот гибнут, молодые, просто возле меня. Не думаю, он мне не даст воды, я не особенный. Вот я думаю, ну, Пашка. Они тоже Паша молятся, я говорю, Паш, конечно погибают прямо сейчас. Чего это мы должны выжить? Ну как вот так вселенная это сделает? И начинает идти... Пошел дождь, мелкий-мелкий, потом он усиливается, мы слышим, как эти капли бьют. И начинает... А мы уже были до такой степени обессилены, что я еле-еле даже за той водой поднялся, вот просто настолько была жажда, Ти ну, все одно ти береш і ползеш і подімаєшся тим баночкам, тому що туди зараз буде капати, ти слышеш, капли, каплі, капи. Я зрозумів, що Бог є точно. Яким чином взагалі можна відбуватися від ворога в таких умовах? Що можна робити? Як це взагалі може виглядати? Це загадка, вони не прийшли, як вот, наші хлопці, наші ж прийшли к нам в бліндаж під ту шторку, почему вони не зробили за 11 днів врагі. Есть, так, есть и в пиведро. Он просто должен был влететь нам во вход. Мы бы никуда не отползли, у нас еще и БКС, там был бы такой разрыв, такая бы детонация была. Почему это не произошло? Я только слышал штурмы, я их не видел, я только слышал, что вот они рядом, ты ориентируйся по звукам. Берешь гранаты, был вот такой вот ящик стоял с гранат полными. Наши тоже были пацаны, наносили болгарки, эти американки, классные гранаты. На основе были F1, вот откидывали гранаты. Еще так кидало, знаете, чтобы там брустер идет, и ты лежишь, и первые, думаешь, я скинул и м... она отлетит в брустер, скатится обратно. Ну, сам себя сделаешь подрыв. Я ну, так потихоньку, потихоньку, потом смелее, так хорошо. Откидывался. Стреляли, вот так брали автомат. Вот так я брал автомат, стрелял просто в воздух автоматом пули. Но это неэффективно, это не стрельба. Я просто понимал, что вот они здесь 10-20 метров, уже 30 от меня. Я слышал, как они кричали. Ты понимаешь, просто у тебя сейчас контакт происходит, и тебе надо держаться и ни в коем случае не сдаться, ты должен отбиваться, как можешь, как можешь, потому что они придут и тебя убьют, никаких тебе, обменных там фондов, плен ты не попадешь, именно на то, в то время, на том направлении, я не знаю, как сейчас, они наших пленных всех казнили, поэтому мы не сдавались, мы с Пашкой погибли бы точно, с гордостью бы погибли, чтобы у нас была земля, но мы бы не сдались они бы нам в плен бы нас не взяли. Вы были готовы сами себя убить? Ну, это был крайний случай. Вообще, суицид среди военных – это позор. Никто тебя жалеть не будет. Это, если ты, это такая слабость, если ты решил покончить с собой, возьми там, разбейся, да? ну, там, камикадзе это уже было, как бы, я не хотел, чтобы они меня победили. Я знал, что я по-любому умру, и мне надо было показать нашим. Я никак не мог понять, где она и... есть наш дрон над нами или нет. Потому что каждый раз получалось, что ты дрон. Каждый раз получалось, что ты когда реагируешь, вылетаешь, ты вылазишь, ты понимаешь, что это дрон, и он сейчас будет делать сброс. Все, ты быстренько назад. <звы> я думал, что все-таки они меня опознают. Меня же все знали в моей бригаде. Але я знаю, що в якийсь момент вас вже встигли записати в двохсотих, в загиблих. Як ви про це дізналися? Я знаю, що навіть з вами попрощалися, фактично. А тому, що нас вже записали в двохсотий, іменно факт. Це коли вони з нами прийшли, а так ми догадались, звісно. Раз не виліз на четвертий, ми до не були просидіти там чотири, максимум п'ять соток. Нас должны были смінити на п'яти сутки. И никто не меняет ни на четвертый, ни на пятый. И мы слышим, как подъезжает наша техника. Мы слышим, это близко. Как она меняет Рим. Рим. У Рима происходит замена. Рим эвакуирует раненых, там двухсотых. На Рим заходит новая группа, а к нам никто не заходит. Это соседняя позиция. Да, это очень близко. И ты понимаешь, что все за тобой не придут. Мы записаны в двухсотые. Как дать понять им, что мы не двухсотые? Потому что они придут нас штурмовать. Позицію надо возвращать по-любому. По вот я знаю, что прийде комбат и скажет, что с Нью-Йорком, що з позиції надо возвращать. Ну, это теж мы понимаем, что Комбат будет возвращать Любым, любой ценой. Она должна быть прикрывать має бути цим, там, так стратегічне устроєне, якщо там засели засіля, наші пацініках не одержались би. Что відбувається з психикою в такі моменти? Як вдалося вам зберегти здоровий глуст, якщо так можна сказати? Ну, несколько... Вот сейчас вот выйду... Здоровый, конечно, но тогда он был не совсем здоровый. Галлюцинации были. Постоянно были в прострации, где-то между землей и небом. Я слышал голоса своих покойных хлопцев, которые лежали убитые мои. Они меня звали. Алабай пацан, как он меня подкалывался, он не называл меня... Командиру не говорил, он говорил командирка, прикалывался. Мне 21 год. Он мне как, ну, сын был, mm -hmm. такой боевой, очень смелый, 21 год, пулеметчик. И я слышал, как он меня зовет, как Донбасс со мной разговаривал. Слава Богу, что я был не один, что Паша выжил. Я, конечно, выхаживал, как мог. Потому что знал, там мог такое там раны обработать, чуть перебинтовать, воды ему подавал, помогал в туалет ходить. Вот такие моменты. И он меня очень сильно поддерживал. Так получилось, что со мной оказался человек с очень чистой душой внутри и с большим жизненным опытом. И он мне начал... У него было всегда, что мне рассказать, вот, что такое хорошее. И они не падали духа. Мы делили горести, все напополам. Мы делили... У нас вот чуть-чуть воды накапывало, и мы делили ровно напополам. Мы друг друга до этого не знали. Мы познакомились в степях Запорожья за сутки до выхода. И вот так вот. Есть хорошие у нас люди. Пане Денисе, я знаю, що в цьому інтерв'ю, яке з вами набрало понад мільйон переглядів, ви там кажете таку річ про те, що у вас був комбат-м'ясник. Так. Да. Чи відомо вам, як склалася його доля після того, як ви пройшли евакуацію? Чи змогли ви з ним, наприклад, поговорити? Чи і не було такого бажання можливо? Поговорити з, з ним? Та Т... чого, було б бажання, звісно. Но я не думаю, что у нас когда-то это будет общение с ним. Мне сказали, командиры с части звонили. Сказали, что комбат посмотрел это видео. Что он согласен. Говорит, да, пацан говорит правду. Он не отрицает ничего. Он говорит, что у него такое направление, что там надо вгрызаться вот так в землю, что он несет потери, потому что вот очень такое жаркое направление. Объяснили, почему я 200-м считали меня. Дали пояснення уже. Я сижу загораю, понимаете, здесь под Солнцем. В Одессе, мне пояснення дают. После видео, после миллионов просмотров. А как вы думаете, почему взагалі такие мясноки, як Викажет? Через что? Ну, понимаете, нам нужна победа. Ну не, ну, на самом деле, вот я вот со своими пацанами вот общаюсь, конечно, вот за это. Ж. Ну, так откровенно. Ну, может, в этом доля правды есть, конечно, у него такой участок. Ну, вот он учится воевать. Но ну, мы же, нацгвардия до этого не воевала, у нас ну, не было опыта. Вот мы его прямо сейчас, вот за эти годы, вот таким вот своей кровью зарабатываем этот опыт. И формируются комбаты, кто-то хороший, кто-то плохой. Это варится этот борщ. Может, может, вместо него их еще хуже был бы человек. Вот думали, вот тоже с пацанами, говорят, а его снимут? Да не снимут, а если снимут, ну кто к вам придет? У вас же надо туда загонять. У вас же туда загонять надо. Нас надо загонять, меня, вот кто следующий придет. Его же надо убедить, что ты не бойся, иди. А человек боится, ну это страшно, это ужас. Каждый, кто говорит, что он ничего не боится, там, это неправда. Ты потом, конечно, ярость появляется, ты уже устаешь бояться, у тебя появляется ярость. Это все переходит просто в ярость. Но страх постоянно, это ужас. Война это ужас. Она перемалывает всех там теряется ценность человеческой жизни. Она вот здесь вот приезжаешь на гражданку, здесь так ценно, вот женщина там погибнет, ребенок или там молодой парень, это здесь это трагедия огромная, там это поменьше трагедия, это как уже обыденность, это, это ужасно. Становишься более черствым, грубеешь, вот старайся не впускать в себя, вот Старайся об этом не думать, все-таки, вы знаете, вот я в прошлый раз сказал, у меня нет ПТСР. А потом я думаю, вот у меня есть сам, наверное, потому что я, все, я эти мысли еще не пережил, я же всех отгоняю. Я же на самом деле не сплю до сих пор нормально по ночам. Значит, у меня что-то есть, где-то оно у меня... Мне надо еще это пережить. Я пока это прячу, я еще не восстановился, у меня реабилитация, у меня... ну психологически, я думаю, за год я восстановлюсь, уже и забуду. И так хочется стать обратно гражданским человеком, как я был всю жизнь. Я даже срочку уж не служил. Я всегда был гражданским тоже, морячил в молодости, учил выучился штурмом дальнего плавания, бизнесом занялся, коммерцией завязал с моря, у меня сын родился, перестал морячить, занялся торговлей. И война это, конечно, все пришлось оставить, уйти на войну. Дениса, давайте спробуємо з вами поговорити про щось точно гарне. Ми домовлялися про це інтерв'ю з вами, і мені перед цим розповідали, що ви зараз активно тренуєтесь, показували відео. Я був дуже здивований, наскільки ви потужно тренуєтесь, і ви зараз проходите реабілітацію. Ви можете розказати, на якому ви зараз етапі, і чи, можливо, у вас вже є плани на час після реабілітації? Це зараз у мене постійно у мене зажили ноги. У меня зажили ноги, вот мне сделали наши протезисты. Это тренувальный протезы, это чтобы мои ноги сейчас привыкли к ним просто. Культя должны привыкнуть к нагрузке. Потом мне выдадут постоянные. А так как я, у меня уже нету своих ног, мне надо иметь крепкий верх. Поэтому приходится так тренироваться. Ранки натираются, заживают. Ну, вот такой процесс. Ну, это уже приятный процесс. Я уже потихоньку хожу. Скоро, я думаю, Месяца через четыре я уже буду ходить на постоянных протезах, более уверенно, хотя бы с тросточкой. И займусь... Я очень хочу открыть автошколу в Одессе для инвалидов. Чтобы пацаны с ограниченными возможностями, в первую очередь ветераны, все получили права. И будем переоборудовать и машины, делать ручное управление. Моя сейчас машина будет первая. Я вот завтра покупаю себе машину и уже дарился за оборудование с людьми, с будем сотрудничать. И будем пробовать сейчас ставить в Одессе, будем первые, кто поставим это оборудование. И с этого мы будем продолжать дальше. Я очень надеюсь, что все-таки мне удастся зайти или в Горсовет, или в облсовет, познакомиться с нормальными людьми, которые выслушают мой проект, просмотрят его и, конечно же, помогут его осуществить. Это сейчас вся, вся моя цель, вся моя цель на то, чтобы в Одессе открыть автошколу и сервисный центр по переоборудованию автомобилей. Пан Денис, мы с вами пишем это интервью все, весь цей час, как мы говоримо, на тле картины. Вы можете пояснити, что на ней изображено, нагадати и почему она настолько ценна для вас? Это мой сон. Я когда был в этом блиндаже, мне приснился сон. Я стоял сверху. Это Запорожье. Холодная, светлая ночь. Вот а так мне снилось. Я стоял на своих ногах и смотрю вот так ночь повсюду. И очень мне хочется домой оттуда. Так хотелось сильно домой. Смотрю, идут два мужика, воина. Я сразу не увидел, что вот они ангелы. Я это не понял сразу. Они идут такие обожженные, в броне, все военные, конкретно военные Два подходят. И он такой, что он братуха? Я говорю, он говорит, я за тобой. Вот а так обнимает меня. Вот так вот вначале закрыл мне глаза и уносит. Я вижу, что эти крылья, чувствую, как они раскрываются, огромные эти крылья, и машут. И он меня поднял, и мы с ним летим. Я ему говорю, забери руку, мне не будет страшно смотреть вниз. Светишь, мурашки пошли. Он забирает руку, и я вижу это все, вот это поле биты, вот с техникой, вот как нарисовано, вот примерно вот так все на и было. И они меня вынесли. Это нарисовала гениальная художница, мы с ней не были до этого знакомы, она увидела мое видео. И она, она с таких мест, она с Киевской области, Буча, Ирпень, Астомель, она знает, что это такое. Мы к ней ездили, мы, там до сих пор все разбитые дома, след войны очень сильно остался, прямо возле меня. Она, конечно, сама в оккупации, слава богу, не попала. Муж каким-то там чудом додумался ее вывести перед началом войны. Все-таки понял, что это что-то будет. Но сейчас она вернулась. Муж у нее тоже военный, она это все так прочувствовала. Она просто гениальна. Я хочу, чтобы весь мир увидел эту работу. В этой работе вложены такие эмоции, столько... Ну, история, сила. Я вот смотрю, я не могу на нее до сих пор спокойно вот смотреть на эту картину. У меня вызывает сильнейшие эмоции. Я хочу, чтобы эту картину увидел весь мир. Кто поможет? Может, вот через вас кто-то есть, кто поможет вывести ее. Может, даже дойдем до первой леди нашей, Елены Зеленской. Может, она рассмотрит это, если у нее... Но она бы увидела, она бы ее полюбила так вот, как мы все. Помогите мне сделать ее известной. Пусть одесситы все увидят. Сейчас она будет висеть у меня в реабилитационном центре. Пусть... Поки пацани, вот, всі мої отсюда вояки посмотрят, насладяться этой роботи, насладяться. І далі хочу, щоб она поїхала для начала, може бути в Київ. А з Києва вже треба їхати далі. І ми її застрахуємо, зробимо красиву рамку, да. І покажемо всьому миру. Пане Денисе, дуже дякую, що ви наважилися і поділилися своєю історією. Дякую вам велике за це інтерв'ю. Вам дякую.